всем логановодам, или как вас еще нас, то есть назвать. Хотел поделиться такой бедой, значит, решенной, кстати, это проблемой. Вот. Прошлым летом, даже, наверное, раньше, появился скрип педали тормоза. Не тормоза, а скрип педали сцепления. Вот. Грешил сначала на обувь, думал, может быть, обувь скрипит по педали. Нет, разувался, пробовал выжимать педаль сцепления, все равно скрип продолжается. Значит так, начитавшись умных статей в интернете, значит, залез в педальный узел, смазал его, проблемы это не решила. Значит, проблему решила полная замена троса. Оригинальный трос стоит порядка 1200 рублей, это не такая большая сумма. Единственное, что его очень неудобно устанавливать. Вот, ну, если самому, то надо помучиться. Там, ну, в любом случае, был заменен трос, проблема ушла. Значит, старый трос после снятия, значит, был осмотрен визуально, никаких, значит, повреждений на нем не видно. Это, значит, ни с одного конца, ни с другого. Вроде трос как трос. Внутренняя, значит, часть, сам трос покрыт каким-то черным там, пластиком, тефлоном или чем-то. Он ходит в трубочке, значит, полиэтиленовой, которая, в свою очередь, уже в металлической рубашке находится. И рубашка металлическая сверху покрыта еще одной оболочкой. Вот. Может быть, он и был бы вечным, если бы он был натянут прямо, но так как трос натягивается дугой идет, и поэтому при работе, когда выжимаете педаль сцепления, сам трос идет по внутренней части дуги и трет вот эту вот стенку внутреннюю. И, видимо, в конце концов он ее протирает. Чем и вызывается вот этот вот неприятный скрип, который и в ногу отдает, и порой надоедает очень сильно. Вот, значит, решение проблемы простое: заменить трос сцепления на новый, и все. И не мучиться, не морочить голову, не смазывать там ни лапку выжима сцепления, ничего. Это чисто, значит, проблема троса. Скрипит трос, больше ничего там не скрипит. Значит, всего хорошего. Думаю, что многим будет полезно послушать это. До свидания. Всем здоровья, счастья, не болейте.